считаю, что если сегодня их не сделать, завтра уже будет поздно. Я работаю на шахте, шахта управления Добропольская, ДТК Доброполь и уголь на шахте Алмазной. Ну, и так как председатель профсоюза, мне часто с работодателем приходится конфликтовать. Но сейчас у нас на шахте Добропольской, на шахте Алмазна есть проблемы с оборудованием, которое надо менять. Если мы не поменяем его, то это будет травматизм, это будет в дальнейшем упадет производительность, добыча, и потом завтра нам скажут, что эти предприятия нерентабельны. Ну, хотелось бы обратиться к руководителям страны и сказать, что если не будет расчетов по. Ну, взаиморасчетов, то мы к этому придем очень быстро. Сейчас подходит у нас к концу... Ну, учебный сезон. И если у нас не будет заработной платы, достойной заработной платы, то мы не сможем дать нашим детям нормального образования. Я думаю, для нашей страны умные и грамотные люди сейчас нужны. Также хотел заострить внимание. У нас звание шахтера опустили уже ниже плинтуса. И хочу, скажем так, закончить свою речь словами своего деда Орлова Николая Петровича, он говорил в свое время так, есть люди низкого звания, но высокого понимания. Так что всего хорошего нам, я думаю,